Нажал. Четверть туда, остальные вот так вот. О! Поехали! Погнали. Поехали. Ну его знаю. Я тоже не понимаю. По-моему, да. Где такие? Скажи мне. Я их слышу. Бля, я их слышу тоже, они от той стороны здесь, по-моему. Уверен, что это не альпинисты? Альпинисты. Блядь, точно. Им нельзя покидать вообще 10-метровую зону и, блядь, Бля, кстати, зачем мы здесь стоим? Я что-то думаю, бля, сейчас пойдут сюда такие. Так, ребят, слева, смотрите, они будут. Присядь здесь. Да тихо, тихо. Не стреляем пока. Надо подойти поближе. Смотри, плиты есть. Ты беги, допустим, сейчас, секунду. Ой, бля. Ой. Видишь? Да, уходи отсюда. Осторожно, сараи отсюда могут. Отсюда, вот за тем домом. Вот, маленькая просто увидишь. А? Вперед! Будем зачищать туалет. Что-то по нас стреляет. Тихо, тихо. Надо туда сейчас перебежать. Блядь, попали. Ничего не терял? Ну, по-моему. Ага. Ждем своих.
Не, мы тут как на волоске сейчас. Мы ж подождем, пока свои тают отвлекут. Я и говорю. Так, наши отвлекают, ну. Сейчас надо... Да, за туалетом слева. Отвлекай, я сейчас вперед попробую продвинуться. Я не могу пройти. А? Я знаю. Нас стреляют. Все, протрем и сделаем все. Давай за мной. Один. Бля, мне очки запотели жестко. Давай так вот спустимся, там поднимемся. Погнали. Убит! Да, надо было вторую.